Всем привет! Закончили еще один камин из кирпича ручной формовки на цветной раствор. Установили освещение внутри топки, потому что будут готовить также шашлык, смотреть на огонь. Камин будет в закрытом помещении, поэтому установили приточку воздуха. Она будет регулироваться задвижкой, которая внизу. Ну и пока мы строили, поселилась одна рептилия. Мы ее решили увековечить. Но скажу сразу, в ходе строительства ни одно животное не пострадало. То есть жалоб от них не поступало.